День добрый. Сегодня у меня штормовой ветер 22 метра в секунду по предупреждению МЧС и по прогнозу синоптиков. И вот решил для вас снять, как работает ветряк при таком ветре. По случаю сильного ветра подключен он у меня на 24-вольтовую систему по временке. Вот так вот. Вот что показывает ваттметр. Сейчас, когда он пойдет в работу. Вот. Вот сейчас контроллер ушел в защиту, загорался. Красный свет идет. Вот что показывает мультиметр. Переменка межфазная. Даже поставлю вот так вот, чтобы виднее было. Вот здесь вот, чтобы было все в одном месте. Вот смотрим одновременно напряжение от ветряка и что на ваттметре. О, пошла 20, больше 20 вольт и начинает что-то давать. Он контроллер в защите, красный горит, светодиод и ничего не дает. Сейчас защита отработает. И смотрим опять, что он будет давать. Сейчас я его сброшу. Так, вот у меня подключено. Что-то контроллер в защиту ушел, наверное, из-за того, что я подключил. Прибавь. Подключил на больший диапазон. Так, это, наверное, из-за того, что на улице солнце, солнечные панели давят, аккумулятор типа заряженный, контроллер начинает в защиту выходить. Сейчас подключаю, все нафиг. Ноль. Вот, контроллер из защиты вышел. Ветряк включен. И смотрим. Вот такие показания. Так. Сейчас предел измерения 200 вольт, переменка. И смотрим. 19 вольт, и он пошел что-то на 24 вольтовую систему. Выше 20 будет подниматься, и уже будет реально идти мощность. То есть, видите, какое переменное напряжение даже в штормовой ветер порывисто дает ветряк. Какой ток? О, 142 ватта. 19,8, 19,7. 71 ватт, 28 вольт. Вот так вот. Хотя ветряк 420 ватт на 24 вольта должен работать.
Ну, сами видим, что он дает по прибору межфазно, трехфазно, и что он дает контроллер. Вот так вот, товарищи. 90 ватт, 19,8, 20 вольт. Так, ушло в защиту опять, потому что поднялось напряжение. Ну чё, вот так вот все делайте выводы про ветряки себе сами. Про промышленные, про самодельные, про какие угодно. У каждого сам кузнец своего счастья. Я вывод сделал. Всем удачи, всем пока, до новых встреч.